Здравствуйте! В этом ролике мы рассмотрим основные моменты использования CPAP-аппарата в домашних условиях. Знакомиться с прибором мы будем на примере аппарата Prisma компании Weinmann Löwenstein. Это представитель элитного сегмента оборудования, предназначенный для лечения всего спектра нарушений дыхания во сне, включая синдром обструктивного апноэ. Приобретая CPAP-аппарат, вы получаете вот такую сумку. В ней находится гофрированная трубка, инструкция, сам аппарат, увлажнитель и блок питания. Также для проведения терапии вам понадобится специальная маска. Она приобретается отдельно. Чаще всего аппарат уже настроен по вашим параметрам. Так что, придя домой, вам останется только найти место, где установить аппарат, налить воду в увлажнитель и подключить его к электрической сети. Маленькое отступление. Электрическая сеть в России отличается от европейской меньшей стабильностью напряжения, поэтому мы рекомендуем использовать стабилизаторы напряжения. Для установки прибора необходима твердая горизонтальная поверхность возле кровати. Как правило, это прикроватная тумбочка. Давайте соберем аппарат. При включении CPAP-аппарата в сеть нужно соблюдать простое правило. Кабель питания нужно сначала включить в сам аппарат, а потом в розетку. В таком виде прибор может постоянно храниться на вашей прикроватной тумбочке. Вечером включайте аппарат в сеть, утром выключайте. Перед тем, как начать пользоваться CPAP-аппаратом, то есть перед сном, нам необходимо налить воды в увлажнитель. Увлажнитель состоит из крышки, резиновой вкладки, колбы и нагревательного элемента. На колбе вы можете видеть отметки количества налитой воды. Мы рекомендуем наливать не больше 300 мл. Итак, наливаем в колбу 300 мл чистой фильтрованной воды. Этого достаточно, если вы используете стандартную степень нагревания 3. Кстати говоря, не рекомендуется устанавливать степень нагревания более чем на 4. Это может привести к слишком интенсивному испарению и выпадению конденсата на внутренней стороне трубки и маски. Теперь мы можем закрыть крышку увлажнителя. Для этого нам нужно саму крышку поставить на колбу и надавить на нее до щелчка. Благодаря использованию увлажнителя CPAP-терапия не приведет к таким неприятным последствиям, как насморк, заложенность носа или сухость носоглотки. Поэтому всем пользователям CPAP-аппаратов, за исключением жителей регионов с повышенной влажностью, рекомендуется использовать нагреваемый увлажнитель. Снимаем транспортировочную заглушку, с которой поставляется аппарат. Для этого нажимаем на приборе кнопку сверху. Присоединяем увлажнитель к аппарату. Ну вот, на этом наш прибор готов к использованию. Осталось только подключить трубку, надеть маску и наслаждаться здоровым сном без храпа и остановок дыхания. Утром, когда вы проснетесь, отсоедините увлажнитель нажатием кнопки на верхней части аппарата. Установите заглушку. Выключите прибор нажатием кнопки на передней панели прибора до появления сообщения «До свидания». Затем отключите прибор от сети. Откройте крышку увлажнителя, вылейте оставшуюся воду и оставьте в таком виде до вечера. При влажной обработке аппарата не забывайте предварительно выключать сетевой кабель из розетки. Протирайте аппарат влажной, но не мокрой тряпкой. Нежелательно использовать микрофибру, так как это может привести к помутнению глянцевых поверхностей. Если у вас остались вопросы, вы можете задать их специалистам компании Spiro Medical, эксклюзивному импортеру оборудования компании Weinmann Löwenstein в России. Телефон бесплатной линии вы видите на экране. О том, как надевать маску и пользоваться меню пациента, вы узнаете в следующих роликах.